жестких игр. Я заряжаю калибр. Чё за лев этот тигр? Чё за лев этот тигр? Окружили меня как звезды, да, они меня называют босс. Под ногами моими нет ни Rolls-Royce, нет ни Mustang. Под ногами боевой танк, снова стрельба. Пау-пау, кэш взял, забрал. Я нелегал, при виде меня встает генерал. Взгляд как кристалл, айса нет, но я блистал. Мега